Такое чудо тут лазит. Породистая. Кыс-кыс не понимает, даже боится. Кыс-кыс-кыс. Но мы уже с ним немножко провели беседу, мы уже подружились. Сразу боялся меня. Боялся, да? Ты кушать хочешь? Эссен мёхты? Эссен или как тебе? Кись-кись-кись. Вот такой красавчик. Ласку все любят, да? А боялся, ребят, боялся. Давай, накакай. Я сейчас убирать здесь буду. Ты мышей ждешь?